и с Новым годом, который снова приближается. по Успехов вам в творческой деятельности и благополучия вашим семьям и здоровья. Желаю. Меня зовут Балынский Андрей Валентинович. Я всегда имею особое удовольствие. Здесь учился в течение семи лет, здесь я закончил строительную технику, здесь я закончил Чернобыльский государственный университет, сейчас Национальный университет это у меня связывают тесные узы с этим городом, с моей географией. И у меня здесь очень много близких и друзей, с которыми я реализую международные проекты. Я представляю международную ассоциацию малого и среднего бизнеса «Смол mm -hmm. Евробизнес», которая является партнером номер три в этом проекте. Ну, здесь звучало, что у вас может появиться вопрос, почему Республика Молдова участвует в этом проекте, потому что программа, во-первых, направлена на три страны – Румыния, Украина, Республика Молдова. Ну и кроме того, в Республике Молдова есть нет таких высоких гор Карпат, но есть Кодры, есть холмистая местность, есть возвышенности и очень э, мы хотим развивать туризм. В стратегии развития страны до 2020 года, которую принял правительство Республики Молдова и агентство регионального развития, которое сейчас есть у нас, север, центр и юг, которые уже работают в течение четырех лет, э, в их стратегических планах тоже направление развития туризма является одним из ведущих э, направлений. Это область, которая быстро приспосабливается к изменениям кункуры. И, скажем так, в настоящее время по-настоящему еще не востребован. У нас туризм называется поехать куда в море в Украину, в горы в Карпат или в Румынии, или в другие страны. Ну, перспективами для нас является экологический туризм, сельский туризм и другие направления, связанные с... Туризм. Что касается международной ассоциации малого и среднего бизнеса, она была создана в 2001 году Результаты результате взаимодействия нашего с нашими коллегами из Сочи, из с Украиной в создании и функционировании Еврорегиона «Верхний круг». В рамках этого Еврорегиона было реализовано несколько проектов. Когда существовали уезжающие республики в рамках одного из проектов мне удалось побывать на стажировке в Соединенных Штатах Америки, в департаменте международной торговли, миссии торговли, где я защитил выпускную работу на тему создания международной ассоциации. Под вот, приехал домой, то это... это теоретическая дипломная работа была воплощена в жизни. такую ассоциацию создали. В течение с 2001 года, когда она была создана, в течение этих 12 лет мы реализовали около, я задумался об этом, но ну, из более 12 проектов, потому что каждый год у нас есть международный проект, а внутренний проект я уже и не считаю.